Аускультация сердца. Аускультация сердца происходит по трем правилам. Первое правило — находим точку аускультации. Второе правило — пальпируем сонную артерию. А третье правило — аускультация сердца происходит при спокойном дыхании, а затем при задержке дыхания на выдохе. Первая точка аускультации сердца — это точка верхушечного толчка. Пальпируем верхушечный толчок, левую руку ставим на спину, между лопатками, руку прикладываем к груди, наклоняемся. Так, первая точка аускультации. Второе правило. Идем по нижнему краю, по краю нижней челюсти до грудино-сосцевидно-ключичной мышцы. Третье правило. Вдох, выдох, не дыши. Так, первая точка аускультации. Вторая точка аускультации сердца находится на втором межреберье с правого края грудины. Второе межреберье. Вторая точка аускультации. Также пальпируем сонную артерию. Идем до мышцы. Вдох. Выдох. Не дыши. Дыши. Жми. Третья точка аускультации. Второе межреберье с левого края грудины. Так, второе межреберье. Второе правило. Находим сонную артерию, пальпируем. Доходим до мышцы, пальпируем, ощущаем сонную артерию. Вдох. Выдох. И резко возвращаемся ко второй точке аускультации. Выдох. Так, возвращаемся на вторую точку с третьей, после аускультации третьей точки, чтобы понять громкость второго тона. Так, каждую точку аускультации описываем отдельно. В каждой точке аускультации описываем три элемента. Это основной тон, дополнительный тон и третье — шумы. И указываем, можно в начале указать, можно в конце, ритмичность и частоту тонов.